микроволновка зло. Если что-то прошло микроволновку, значит оно тебя приведет к раку. Была новость про плацинды в аэропорту. Там видео, типа скрытая камера, там привозят в ящиках вот эти замороженные милиновские плацинды. И понятно, что их нужно прокатить через сканер для того, чтобы посмотреть, не спрятано ли там чего-то и так далее. И все это проходит через сканер, и там написано типа: и мы потом это едим, радиоактивные плацинды, потому что они прошли через X-ray, ну, через сканер, через... Я такой, ебать, люди